открываю журнал, один из журналов, интервью экономиста Делягина. Вот как он вас всех называет. Я не знаю, почему вы не реагируете. Вы что, не читаете журналы эти общефедеральные? Делягин, Дума, сборище взбесившихся принтеров и пиарастов. Пиараст от слова пиар. Обвинил депутатов в безответственности и безграмотности при подготовке законопроектов. Вот такие вы все. Он не стал даже выделять кого-то. Поэтому я противник каких-либо ограничений. Но, может быть, все-таки комитет по экономической политике, как экономист, его пригласит на какое-то свое заседание и попросит указать, что же безграмотного и безответственного мы здесь делаем, и почему мы стали вдруг пиарастами. Это наша публичная работа. Ему скучно, он в подполье, в тени. Его никто никуда не зовет. Тогда его бесит, что по телевизору показывают депутатов. Но это и есть публичная деятельность. Связь, так сказать, с обществом, потому что депутаты избраны населением. Население должны знать депутатов. Ну вот, от ненависти к нам вот такие формулировки. Я почему говорю? Потому что, сколько я читал различную прессу, никогда гражданин другого государства вот так вот не оскорбляет высший орган государственной власти. Я понимаю, перепалка между двумя. Соседи там поссорились, личные. Но весь орган власти вот так называть, непонятно. Кто его, так сказать, обидел, чем обидел. Но наши комитеты профильные могли бы, конечно, как-то отреагировать.